Добрый день. Почти уже вечер. Спускается за окнами. А я поймал себя сейчас на мысли, что я еще никогда не брал интервью у Дмитрия Гордона. Так сядь перед зеркалом, там сам с собой. Я не знаю, что ты от меня не хочешь. Херню какую-то несешь. Господи. Это нормально. Ну не знаю, я бы так не сказал. Это, якось, если честно, странно для меня. А, ну и для тебя сегодня знаменательный день, потому что у тебя берет интервью Дмитрий Гордон. Ля, яки бере у меня интервью. А ты знаешь, я вот могу сейчас встать и уйти, нахрен, а? И? Ладно, я, я все-таки посижу от греха подальше. Мурашки по коже. Ну, трошки сыкану, если честно. Особенно я вспомню видео, там, где ты там вообще убита нахуй машина, ебать. Ой. Во-первых, я благодарен тебе, что ты согласился на это интервью. Чё, господи, как я это мог отказаться? Учитывая, как ты меня там убеждал. Трава понравилась. Тихо ты, что ты это палишь нашу перед контурой. давай лучше вопросы задавай. А, ты боялся вообще? ну вообще было такие раз, да. Это давненько было, но помню, как вчера. Почему? Это, короче, было на заводе 16 липня. Это был день рождения начальника нашего, да. И все, короче, гуляли, а я решил выйти покурить на улице, вот. Я вот застаю, куру, подходит начальник и таки каже, давай пососемся. Расскажи, пожалуйста, с этой минуты подробнее. Да что тут рассказывать, я что с этих, чтобы вот, с, с мужиками сосаться, не, я не такие, не сосусь. Ему понравилось? Думаю, да, бо он после всего отстал. Ладно, давай, все, забыл, не будем про это, все, давай, вопрос другие давай. То есть ты с собой остался доволен? Если не перестанешь, что уебу. Да это что? Ладно, не вдарю, давай просто ну, забудем и не, не, не будем говорить про это, все. Нельзя. О, господи, господи, думал, что до нормального человека иду. Оказалось. Хуй, какие задумывая вопросы, мы дебильными мы своими. Ничего себе. Да ладно, нормальный ты мужик. Ну, просто вопросы дебильные какие -то. а так, а так все нормально. Спасибо, на добром слове. Так что, вопросы будут какие-то? В чем заключается счастье для тебя? Да знаешь, я, если честно, вот ценю каждую секунду жизни своей. Вот я радуюсь тому, что вот взял... И ты пошел? Ну, не настолько просто, но ну, ладно, короче... От люблю, коли відкриваєш от, штори, а там погодка хороша, птички співають, от сонечко на тебе э, світить і... Тебе да. гріє. Ну, це вже щось поближе, вже молодець, вже розумієш. Димончик, а в тебе було, щоб было, так гость приходив і, і казав, що 25 серпня в 22.00 грає шахтер Монако. А той, хто перейде по ссылці, там внизу під відео, получить 2500 гривень бонусів на перший депозит. Було таке? Это впервые, у меня ще такого не было. Вот, бачишь, вот скажи честно, в шоке? Ничего себе. Я тоже охерел первый раз, ага. Я прочитал твою мысль, в общем, у нас раздвоение личности получается. Да что ты вообще хочешь, я не пойму. Все-таки, я знаешь, что хочу сказать? Вот спасибо просто, всем хочу сказать спасибо. Ну, докажи, нахрен я тут тебе, что я тебе сделаю? Давай ему скажем спасибо. Вообще, надо говорить всем спасибо. Да кому, господи? А! Зрителю. А, точно, да, если он лайк поставил и подписку сделал, точно требует сказать спасибо, спасибо. А если ты не сделал, иди нахер отсюда, бегом, чтобы я тебя не, не бачу больше. А вы можешь подавать лайки, все, оставайся, давай. Скажи, пожалуйста, кем в детстве ты хотел стать? О, да я так и не вспомню, если честно. Ну, космонавтом хотел быть, ну, как все. Строителем. Ну, и еще, наверное, двитры профессии какие-то. Ну, немало. Ну, да, я такие, знаешь, можно сказать, мечтатель, да правда, потом из одного человечка все по одному месту пошло. То есть э, человек хо, хо Человек дебил, скорее. Ну, сын мой. Такое нам не надо. О, я так женьки сказал. Правда, поздновато. Уже там сыну год был. Чи два. Может, 13, не помню. Поздновато. Да. Е такие, конечно. Я тебе благодарен за беседу. Что, всю? Хера ты быстро, как понос после шаурмы. Ха. Спасибо. Ну, все так все, ладно. Так, ну ставь лайк, если тебе понравилось. Пиши в комментах, чтобы хотел подивиться еще. Ну, там какие-то видосики, может, вот, ну, пиши, короче. А, и если хочешь получить свои 2500 гривен бонусы на первый депозит пари матч, нажимай вот сюда, на вот эту кнопочку. Да. Ничего себе. И ты тоже можешь нажать, нажимай и получишь их, да? <свистит> да это что? Да нема за что. Все, за тебе пока. Хорошая прическа тебе, <свистит> Ты понял? Ну, типа, иди пизду.